арт проект Мирослава Яремака — це СН 916, серія вербальних перформансів, інтерв'ю Бла-Бла-Бла. Сьогодні я маю певність спілкуватися з київським художником Володимиром Єршикиним, з яким я познайомився щойно пів години. Хоча так склалося, що ну, наші шляхи переконалися, маю на увазі. Колись Івано-Франківської мініональна імпреза Володимир був учасником, як і я, і так само був номінований, отримав відзнаки, є дипломантом імпрези 93. І ще в кількох виставках тобто, івано франківського теж був, брав участь. Отже, ми продовжуємо спілкуватися, я весь час допитуюся від цікавих для мене людей, користуюся цією нагодою, що сьогодні в ЦЕМІ відкрилася виставка Володимира Єршихіна на запрошення директора ЦСМ Анатолія Зіжинського. І в, в тілі його виставки, на тілі його робіт, ми розведемо собі цей, цю розмову. І я нагадую, що мене в принципі цікавить в цих розмовах. Відповіді моїх співрозмовників, які стосуються поняття художній процес провінційному в даному випадку Івано-Франківську, які стосуються візуальної культури. Я з людей, що тут було в цьому місті, скажімо, за останні 350 років, що запам'яталося, що вам цікаво сьогодні, і якось ви уявляєте майбутній розвиток. Ясно, що переважно це мої співрозмовники. Є мешканцями або частіше бувають тут в Івано-Франківську. Сьогодні Володимир Яршихін є киянином, який, ну, практично тут і не бував. І я нічого не знаю. Ні, не бував. Вперше і, і останні кілька годин він має цей досвід враження свіжі. І саме тому мені є дуже цікаво, наприклад, що Володимир знає в принципі про те, що тут відбувається, і має якийсь стосунок до такого поняття як художній процес. Що я знаю? Да? Ну, знаю, безусловно, не так много, как хотелось бы, наверное, но я думаю, вполне достаточно, чтобы понимать, что здесь происходит. И говоря о каком-то соотношении Центра и провинции э, их художественных процессов, я могу сказать, что, наверное, все-таки это понятие стирается. Понятие достаточно относительное, потому что с развитием э, информационных технологий говорить о в центре провинции уже не, не, не приходится, потому что движение информации очень быстрое. Появление в провинции там, таких художников, я не знаю, там носительная провинция Булаников, да, в свое время, да, какое огромное количество хорошего. Сколько в анато да, какие-то там события постоянно происходят, какие-то мастера, там, каферки, там, сампорские, ну, вы называть, я, может быть, не знаю, не так хорошо потому что не потому что я потому что я, там Ивана Франковская, потому что я э, не, может быть не совсем слежу со всеми, за всеми событиями. Но, безусловно, э, Ивана Франковск э, выглядит достаточно активно на фоне украинской художественной жизни, причем так ровно активно, насколько я его наблюдаю, И вот сейчас мне Анатолий дал еще какое-то количество книг по поводу тех процессов, что тут происходило, какие выставки, какие стали. я вижу, что этот процесс никогда не прерывался, все время он поддерживался. Есть только одна проблема. Это, возможно, само общественное мнение, которое может в той или иной степени давить на художника здесь. И ощущение, может быть, в большей или меньшей степени экзистенциализма, да, который присущ в большом уровне, да, вот, в каких-то пограничных ситуациях, и в городах более размеренных в жизни. Поэтому я считаю, что уже этого вопроса нет. Центр, провинция и Иван Фергкост также так и Ну, здесь стране от цих э, раны, матрополи, провинции, периферии, значит, цена идеально школы, в принципе, да, для, для для творчества. Конечно, конечно, да. Здесь нужно просто э, информация сама по себе, это не может быть, не может быть навредить никак. Да, и быстрота и распространения. Да. Может быть, даже наоборот, в этом контексте человек провинции, я бы, например, с удовольствием... условия собственной наполненности, провинция дает возможность оглядеться как-то вот так, и не находиться все время под прессом, каким-то информационным, и можно жить где угодно и выставляться сухолюбиловать это прекрасно. уже а а да под Киевом и точно попадает в контекст мало того, делает то, что какие-то простые вещи в последние семьи, поля вот, сделал выставку в Триптихи поля сухарей. Просто поля, ну, не как все банально, но просто птица свежую, легко, интересно. И, и, во многом новее всяких э -э каких-то ну, наигранных сюжетов. Вот, Театрализация, как бывает, в романах, Можливо, переходить якби, зі столиці на провінцію. Вона з одного боку виявляє якби, е певну штучність у цього зацікавлення провінційних художників до метрополії, е виявляє, що це в принципі і не слід було цим займатися, можна було е сидіти. А з другого боку, виявляє, на місці е серед тих художників, які сидять і там е собі капсулюються. Е Свідомо, їхню якусь таку тиску, оцей, щоб вони занадто ліниві, щоб вони не їм, їм оця плинність буття на периферії достатньо, і вони тоді перестають якби щось самі робити. Немає такого якогось столичного тиску, який спонукає до творчості. Чи зовнішній тиск не є причиною для творчого? Причина для творчості першу чергу, живання зробити живет и провинция, и центр не может подхлестнуть творчество. Она может подхлестнуть деятельность как таковую, да? но деятельность и там, продуцирование огромного а количества картин еще не приводит к творческому самовыражению. Для этого нужно какое-то внутреннее накопление и, соответственно, потом выход на все. мы бачим, ну, как бы, ця выставка там художника, Дева Лешикина, тут на провинции, она и додала такую -то, точку, приехал Автор привіз роботи, і ми тут маємо момент спостерігаємо. І художники, місцеві глядачі, люди дотичні або не дотичні до мистецтва, мають певний такий дотор до чогось інакшого. Е, ну, ясно, це точка. Інколи франківці їдуть в Києві, показують свої виставки. Чи є фактом, що цікавою ситуацією взагалі зайнятися позицією? Ну, це скоріше не для художника запитання, а для людини, яка трошки за процесом. Взагалі, цю лінію динамізувати Мітрополія, провінція і, скажімо, там, наприклад, директор ЦСМ мав би більше на це звертати увагу. Чи все-таки не треба зациклюватись, можна краще жити в тих локалях, в яких живеш, і процедувати, а не провідні зв'язки? Ну, Дійсно, мені кажеться, що для вас можна і правильний способ сюди ситуацію за нормально, за 100% без нього. без, без каких-то проблем. Еще раз говорю, для нормального творческого выхода это не важно, конечно, не важно, где ты находишься, в какой точке, ты можешь, есть возможность заниматься творчеством везде и о, в любом варианте. И здесь э, внешние вот эти вот ходы, да, взаимодействия там центры провинции, они важны, может быть, только с точки зрения там культурного хорошего коммуникативного обмена, чтобы все чувствовали, как бы, это поле, вот это украинское искусство, это там, немецкое, это еще какое-то. А, только для этого. А с точки зрения самого автора, самого художника, дохождение его в любой точке, он нормально должен принимать, безумно нормально. — Володя, вы сейчас с дочкой подруживались по городу и имеете какие-то впечатления. Какие у вас впечатления вообще от там шафту на люди есть плюсы минусы я знаю что пишется даже нельзя на насыщенность и недоскональность реклама как такой и кислые враждебности я в я, я, я нормально воспринимаю эту архитектуру есть определенная каша присущая там нашему времени я имею в виду вот эти коммерческие рельсы там и так далее что касается архитектуры вообще это, это город это городское пространство вот есть определенные города, которые можно скорее назвать селами, да, потому что преобладает там А здесь старая архитектура трех четырех пятиэтажные застройки. Да. Классицизм я видел, новую классику, конец 19-го начало 20-го века. Очень много, не знаю, то, что это доходная какая-то, видимо, была архитектура, но сохранены стилистические все признаки. Там да, модерн, я видел здания какие-то много-много каких-то стилевых вещей, которые присущи городу, да, которые даже в Киеве сохранились, не везде, а фрагменты, да, большая Томерская, еще какие-то, все остальное там было разумно. Здесь они остались, и ощущение города, оно присутствует достаточно цельно, даже несмотря, даже несмотря на присутствие вот этих зданий, даже не знаю, какое-то время, 30-е, видимо, годы, они достаточно создают образ города, достаточно привычный. Так, ці бойовики йдемо за... А є рік только центр і по незалежності прошли від стану машину. Ну багато людей кажуть, що власне та архітектура, яка збереглася, вона дуже впливає на відростаючі покоління, діти зростають, люди усвідомлюють себе. Наприклад, мені навіть ну, колись... людьми, которые например, с выставками в Австрии или Немеччине, и они дивились, скажут, скажите, пожалуйста, вы жили там 50 лет За залізною завісою, чому те, що ви робите, так подібно на, на мистецтво у нас, тут в Європі, чому ви не робите такого якогось зашореного? а з чим це пов'язано? І, і коли ми відповідали, то скоріше йшла мова про те, що, напевно, як на надто короткий термін, 50 років, а з другого боку, це вся архітектурна традиція, яка тут береглася, вона впливала на спосіб думання ну, окремих що вільно он может интерпретировать свій в ваших контекстах. Mm -hmm. Человек меняется приблизительно одинаково, вне зависимости да, от места нахождения. Срок изоляции да, для западных стран да, 50 лет будет больше, чтобы что-то применялось на уровне даже одного человека. Положение людей, которые там помнили и жили до, скажем, парка, да, тем не менее есть тут хорошие вещи, в том числе в районе союза они показались районе можно да, где есть архитектурные моменты симметрии, да? там какие-то вкрапления мозаики, например, в театр. Даже в социалистической да, системе были там неплохие моменты по архитектурной какой-то гармонии, да, которые снимались на ну, центральном и сейчас что мы видим, да, в той же там, Швеции, Норвегии, это же социализация части общества. То есть те же, те же пути мышления, которые были, ну, может быть, те же цели, которые ставил идеальный социализм, да, фрагментарно, они к ним пришли отчасти по-другому, да, другим путем, не тоталитарным, но и перекликаются, и, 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 и архитектура похожа, там, смотришь, 70-е годы, там, здесь. И, то есть прошлое одинаковое, настоящее и будущее практически не сильно нет большого разницы уже не Африка, да. Не, ну так. культура? Да, не, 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 не прошлое, не, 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 нечего. Особо <свят> обращать внимание на эти нюансы. Тоже хочу законтратать с что существует. Едукації, освіти. Тобто ми свого часу отримували освіту, якусь художню. І в нашому місті теж існує заклад при університеті, інститут мистецтв, там є якби, де готують художники. Ну, я не дуже впевнений, що я задоволений від якості рівня підходів і те, як це робиться, і хто звідти виходить. В цілому, Володимир, ви як художник, маєте певний досвід. Взагалі до художньої освіти, як ви ставитись в цілому. И, кроме а мужей, действительно, приходится в Кыргызстан? Мне абсолютно не нравится, что происходит в этой области. Потому что, судя по Академии, там нет никакой... Никаких изменений, никакой реформы. Исходя из того, что там делают, становится понятно, что художники, которые ее заканчивают, становятся опять перед тем же самым выбором, который был в 80-е годы. Им нужно ломать себя, как-то меняться, потому что принцип обучения, принцип натурного рисования, принцип построения композиции, вообще принцип мышления, он абсолютно не изменившийся, я считаю, очень ретроградным. И эти учебные языки не выполняют свои основные функции, которые они должны, то есть воспитывать мышление художников, чтобы они могли как-то спокойно интегрироваться в художественные процессы. Можливо, це з зараді криза інституції такого як поняття, учбовий заклад, коли вибирають десятки а або сотні студентів і якось їх скопом научують. Можливо, повертається ідея майстер і його кілька осіб, які йому допомагають, і так само вчаться, як колись було в середньому. Мені кажеться, що так же, як образование, средній, так <плес> же, як фудорська. государственная, да, скажем так, система работает не совсем правильно, неэффективно. И я не знаю, как ее возможно реформировать, потому что, судя по преемственности кадров, которые происходили у нас в Академии, то есть кто, кто преподает, каким образом люди относятся к старым методикам, они фактически их продолжают, даже не без них никак. И становится понятно, что реформировать, наверное, это все очень сложно. Проще создавать новое. Я даже надеялся, что в какой-то момент, может быть, вот эти опережающие институции, там, печуть, допустим, кто-то еще начнет создавать, потому что это первое, что мы должны сделать, создать свои учебные заведения, набрать новую профессию, абсолютно как бы, по-другому мыслящую, уже понимающую ради чего, э, делается искусство вообще, не ради того, чтобы там, рисовать социалистический реализм, потому что у нас а в той или иной степени готовят художников для вот той системы, так получается, А создавать систему абсолютно новую, пусть будет это молодая там энергичная профессура, вот, молодых художников, которые понимают, что они делают, да, молодых или не очень молодых, там, ну, пусть будет Сильвашей Ректором, и так далее. якось на цьому рівні, щоб ці люди інтегрувалися в показовий процес, тому що він продовжує працювати в фондах. Я не хотів би розпитати нічого про, скажімо так, про спілку художників, якби, яка, очевидно, перетягнула з минулого в теперішнє якби, і свої структури, і ментальність, і підходи, і нічого не пропонує. Але хотів би собі спитати враження. Ми зараз на території Івано-Франківського муніципального центру сучасного мистецтва де директор Анатолій Звіжинський, я точно знаю, що йому не надто просто це ведеться робити цю справу доволі складно, штатів немає, немає коштів. Він це тягне, ну, так як атлант такий мілкий. А, які є враження оці зі сторони О, приїхати? Ну Я думаю, що оцінка буде така. Це корисно. Може, підказки, що, що ж би робити, як, як би це. Мне сложно я сказать, просто... я, я не знаю, как функционирует центр здесь. Но в любом случае, это работа, если ты не прикрыт какой-то финансовой да, поддержкой, а все прикрытые с этой поддержкой галереи развалились за да, вот этот период кризиса да, с 2008-го, то галереи закрылись, книга, во всяком случае, то получается это да, подвижничество да, с постоянным поиском ресурсов, Какая-то определенная должна быть. смелость для выбора, да? а для смелости для того же самого нужно или верить во что-то, или иметь какую-то крепкую государственную ну, любую такую поддержку. Да? Я, я не знаю, какие могут быть пути. Я думаю, с развития гражданского общества только создание общественных фондов, каких-то, я не знаю, грантообразующих систем, которые помогали бы выживать центрам современного искусства. Не просто выживать, да, а делать проекты, там, собирать художников, делать какие-то пленеры, да, или что-то еще. Но на основе э, ну, пусть будет, как раньше, сидеть, да, даже sí. в вот, Киеве. Хотя бы так. Я не знаю, я сейчас же не Марта Кузьма когда-то делала что-то такое подобное, 90-е. Сейчас sí. все в таком брожении меняется. Ну, я при... Давайте віддати. Да, так, ну і в принципі, це якби ми перейшли на це останнє питання, і мене завжди цікавить, мов така футурологія, як Володимир Єршихін собі виявляє, ясно, що тут вперше це в цьому місті і в галереї, можливо, якісь побажання для ЦСМ, для ситуації, от щойно прозвучало Марта Кузьма робила, планери, так, да, це хороша ідея. Так треба, щоб було захищено. Як, як ви бачили людині, художнику, Чи можна так сходу щось? И придумать, зафантазировать, может, за рамки такие... с полом то мне, не, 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 не знаю, мне все нравится. <laughs> то есть, то, что это все работает. Ну, нефункциональное использование потолков, пока я вижу это, однозначно, хотелось бы, чтобы. Может быть, какие-то огромные холсты наверху, всегда приятно. А так мне нравится принципы работы, мне нравится какая-то легкость, абсолютно какая-то непредвзятость. В данной ситуации я считаю непредвзятость, потому что мы достаточно легко нашли возможность для этой выставки. И это все как бы на тройку данной ситуации Нормально, мне кажется, что тут все нормально работает. добрый дуже дякую. Володимир Єшихін, Мирослав Єремак, арт-проект ЦСМ-9196. Дякую.